Казати нам, що робити. Тепер, ми коли не цікаві... ви не виконуєте законну вимогу поліцейського, я вже вам повідомлю, що громадянину подали в Териціальний центр комплектування до Національної поліції. Ну, це ми зрозуміли, ви хочете до реєстру. Протокол затримання складаєте. Ось, я запрошую, якщо громадянин відмовляється, я йому наголошу на тому, що він буде з такого то такого то моменту затриманий, і після того, як його затримують, доставлю. В я буду сидеть, сидите и заполните протокол. Нет, вы тут заполните. Я с вами не консультую. Нет, это, это не про Я с вами не консультую. Это превышение. Это вы превышение. Не я делаю протокол. Вы живой я буду а? складать и вызываю еще Он тут должен на месте складать. Ну, ну, и можем ты должен да? можешь вызвать Нет. еще двоих адвокатов. Сейчас мы поедем туда. А? Нет, мы не поедем. Слушай, меняйте. Громадянин, вы отказываетесь от вимоги? Вы отказываетесь выполнять законную вимоги? Вы сломаете. Я сейчас все, силу Я имею право своего вы адвоката вызвать. Нет, ну, все нет. в рамках Я вас Фиксирую, Я телефон. имею право пожалуйста, провокувать патрульную телефон, полицию телефон, найти. Мы с гражданином нормально нет. спілкуемся. Вы создаете обстоятельства. Открывайте. Верий. Вы хотите, чтобы я садился в машину? Ну, абсолютно. Открывайте. Пойдем. Открывайте. Мы полиция. то тогда Громадина, завернулся. Вспомнил. Счастья, удачи. Ну, посмотрел, посмотрел. Извиняюсь. Не... Корона не спадет. Все. Кто-то еще будет, кто-то а еще нет. Пси. Как мы вас самих в Сейчас, Олег вылазь. Олег вылазь. Олег, вылазь. Олег, вылазь. Олег, вылазь, я тебе сказала. Быстро. Вы никуда не поедете лайки Все, а с кем я вот получается в центральном месте, остановка Балхаш. Нет. Номер машины 2946. 29. недоволен. доволен. Патрульная полиция, место привыкли. Кто вас затримує? Ну що ви наголошуєте? Протокол затримання. Який протокол затримання? Ви чуєте, як він зі мною розмовляється? Це поліцейський. Я прошу протокол затримання. Він відмовляється. Будь ласка, будь, ласка, будь ласка, Так Я вас і не затримую. Я вас не затримую. А ви можете прислати, вони ведуть за ними сила. Я їх боюсь. Я боюсь цього працівника поліції. Будь ласка. Дівчата, а вам є 18? Я прошу, прийшов можете, будь, будь ласка, ласка, постояти з нами? Понятець. Так, пожалуйста. Скажіть, будь ласка, як вас звати Каріна? А вас коли як а ви вважаєте, листар. чи зараз присвоїть якісь протиправні а дії з приводу до цієї а в разі Затримання складаються для то затримання. Можу, будь ласка, на камеру хоча б зафіксувати. Его... это сейчас я діню. Да. А тут зараз? Так, і... Не складайте, відмовляюся складати Здравствуйте, Украина. Город Кривоздох. Продолжение патрульной полиции, как они стояли, обговаривали, кого они будут ловить и как это все будет происходить. Так вот, вы увидите очень много этих частей видео с каждого полицейского, с боди-камеры, которая была все записана, все было изъято, они не хотели этого давать. Мы через Киев это все сделали, тебя предупреждали, понял? Аглы, тебя предупреждали. И ты же знал, и ты все равно это сделал. Зачем ты это сделал? Вы должны были понимать, с кем связываться. И чем это может закончиться. Так вот, вот это стояло два юриста. И он юристам рассказывает, что нужно делать. А теперь я тебе расскажу, чтобы ты понимал. Есть решение Верховного Суда, ты меня слышишь, мусора, теперь слушайте внимательно. И всем комментаторам, вот там, и мусорам, и ТЦКшникам, есть решение Верховного Суда, четко, ясно прописано, составлять или доставлять по месту или на месте. Вы поняли? По месту где? по месту назначения вашей патрульной полиции, но не в ТСК и не в райотделе, и никакого вы туда отношения не имеете. Ты понял? Если ты юрист, ты составляешь бумагу, берешь свитков, Понял? Решение суда берешь на основании чего, а не по твоему понятию есть 207 статья Цивильного кодекса. Затримание гражданское. Так что если бы я там был, то бы затримал, Ты понял? Завалили по там, и тебе поделили наручники. За твой беспредел. Ты понял? Ты теперь понял, что я тебе рассказал? Верховный суд. И ты отлично это должен был знать, так как ты работал в исполнительной службе ты исполнял решение суда. А сейчас что ты исполнял решение суда? Или свою волю, свою задницу ты покрывал, чтобы не идти воевать по 24 статье? Понял? По месту или на месте? У тебя нету по месту. Потому что вы там сейчас не находитесь. И вам тут без дозвелу громады делать нехер. Вин голова, чтоб ты понял. Территориальной громады. Места кривого Рога. Это тебе статья 170. А также 145 часть 1. До 8 лет. А во время войны до 12 лет. Мусора вам. Вы поняли? Журналист имеет право защищаться. И не только журналист. Все цивильные люди. Ладно. Смотрите. Будете борзеть... Будете с битыми мордами ходить. А вам всем хорошего настроения. Господа, соединяйтесь с громадскими организациями, и тогда будет толк. До встречи. Смотрите продолжение, как по крышам бегали и все остальное. Для улучшения. Ваши видимости на YouTube канале. Принимаем помощь. Хоть маленькую копейку. Реквизит в описании под видео.